Привет, друзья! С вами Катя Кларкова на канале «Жена канадца». Пенсионный фонд России на вольных канадских хлебах на проводе. Ну что, ребята, сглазила я себя. Ночью я проснулась от дикой боли в мышцах, особенно в левом боку. Проснулась и просто вот такая сонная, как котенок, выпила Тилинол. Но вроде бы сейчас получше, мы ждем друга Джорджа, и они будут снимать вот этот огромный телевизор. А я протираю все, что Ханский снял со стены. Работа кипит, вот так начался наш день. Оставайтесь со мной, далеко не уходите. Ханский уже снял медицинский кабинет из своей спальни, хотел сказать. Now the other thing too, I heard back from the management at the other place. Mm-hmm. There's no parking available or what those things. Locker room not exist, or it's not available. Not available. You have to post looking for it. Work in progress. Работа кипит. Кипит. Say, работа кипит. Работа кипит. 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 Окей, good. Мой работник. Работники ножа и топора. Выкручивает, потом будет заделывать все дырки вот эти. Окей. Сейчас буду протирать этот медицинский кабинет, он весь пыльный. Беру свои голубые перчатки. Ребят, кто из Канады, из Америки, вот эти вот перчатки самые лучшие для готовки, для уборки, вот эти Great Value. Именно вот такие, они не прилипушки, ничего, очень-очень удобно, я вам рекомендую. Yeah, hon, I need it. At least we have to leave one TV, no? Ой! So you watch, you don't knock it's that. Clean inside, no? Yeah, it's clean. It's all closed, right? Тяжеленький. Сейчас я его попшик. Все. Чистенько. Мужика сняли. Мужик очень пыльный оказался. Сейчас все буду протирать. Ребята, атас. Еще, ребят, переезд. Это хороший способ не только избавиться от вещей, но еще и протереть, помыть их. Аризону нашу. Помните, я вам говорила, что эти муверы в прошлом году, перевозчики, которые нам перевозили, они все нам покоцали. Они не оставили ни одной вещи, которая бы была... Хан, you remember what I tell? Say it. It's this mover last year. What are you doing there? I clean it. You're gonna break the second one. Damage everything. They don't leave anyone's like things without damage. You know this? I know. I damage scared. Everything. You weren't worth the money. Мужик мой забыл. That's why we're gonna move everything and need the big stuff. Okay, maybe we'll look at getting somebody for a couple hundred bucks to move the big stuff. Where are you gonna find it? I just lost it, Mara. If not too much, then I'll rent a van and move the shit myself. No, you cannot. After you're gonna die, you cannot move the couch because it's stairs. In living, I'm gonna wash it, clean it.
принципе, зеркало чистое. Я вот периодически протираю. Actually, it's even not dusty. Both of them like that. Yeah. But then you have only one, but then the other one is not in the plastic bag. Yeah, it's true. Han, how it can clean these things after it was, you see marks from the scotch? I don't know. How I can clean this? Don't this, you see, it was scotch here, like acetone. Probably, I'm afraid if it takes anything, no, this is directly on there. Plastic, this, you see, it was. Before you go to acetone, use some alcohol, maybe. Alcohol, yeah, good idea. Smooth now. What's that? I need your more hardness, you know? Can you do it harder because you're more hard? Okay. It is wood, eh? It's good, not metal, it's like jam surprise. Yeah, that's very strange, eh? You just can find out where they are. Every how many feet? What's that? How many feet apart there? 16 inches apart. 16? Yeah. Well, in theory, they're supposed to be 16. When they built, that's the measurements of building. Studs are 16 inches apart. Do you have a few measures? You can find out if there's or not? Yeah, I've got one here. You can find it, the new one there. Yeah. It might be even easier. And he found it, he knew it was there. But maybe they know they want the stars out there. Yeah, they know what's going on. And yet, they chose to have the one without them. Yeah. But it was in there, stuck it right to the wall. Ребят, вы знаете, я, наверное, вот это вот выкинуть вот это вот из вазы пыльное. Захочу, куплю новое, да? Я не буду это перевозить. Пылище. Лучшая канадская дружба. 30 лет. Говорят, на Западе дружбы нет. Еще какая есть, крепче, чем у нас. Я командир, вождь краснокожих. Maybe chip? Jesus Christ. I'm hoping. Сумасшедший дом. Crazy house. Ну что, посмотрим телек? Что у нас по телевизору? Dust, пыль. Dust is fantastic. Dust is fantastic. Dust is fantastic. Ой. Here, my dear. Some tape.
Inside. Put it inside, really. Yeah. Wait! Hey! Fuck! Yeah, I showed you that. Why are you No, saying? Because all the weight's on the front when you open up the doors, right? Ever since we lifted, it's just getting worse. It's all... Психовался, вырвал вот эти вот, а представляете, что он сделал? Вырвал эти для тень, ну, чтобы тень делать от солнца, вырвал, говорит, убери их, вообще, они мне не нужны. Вырвал, сломал, распсиховался. Я говорю, слушай, если ты так устаешь, это самое, давай наймем муверов, грузчиков, что психовать-то? Ну что, ребят, мы закончили. Без травм не обошлось, я поранила сильно себе ногу, опять левую. Это просто что-то с чем-то, мужики голодные, в общем, мы сейчас приехали тут в ресторанчик, не знаю, я говорю, идите узнайте, я сижу в машине, а я говорю, идите узнайте, там покормят ли нас, в общем, нога болит, не знаю, перелом, не перелом, пульсирует жутко, наступать могу, а крутить ей не могу. Прям где лодыжка, вот это вот кресло у нас, вот это вот, да, такая лежанка. Там очень опасная сама основа. И я оступилась и стукнула ногу. Сейчас покажу. Нога опухла, я не знаю, перелом, не перелом. А шевелить я вот так не могу. Наступать могу, а шевелить не могу, ребята. Вот, в общем, ладно. Похолодало. Хорошо, что я куртёшечку взяла. У нас в рестораны до сих пор, ну, это отсюда видео. До сих пор в рестораны внутри нельзя. Мы сидим на улице. Ну, хоть так. Only one. Вот one hand. This is just one. А, knife? Дефицит. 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 Средиземноморская курица. Mediterranean kitchen. Голёдний вольф. Happy Canada Day!